Всем владельцам новых туарегов 24-25 год. Думаю, что оно сзади стучит. Думал уже, что амортизаторы, все дела, все красиво, все как нужно. А оно вот. Так лучше видно. Поэтому, надеюсь, кому-то будет полезно. Думал, что подтянуть, ага, хрена там, ничего не подтягивается. Вот такой вот. Поэтому, надеюсь, кому-то будет полезно. Всем добра.